хочется выразить огромную благодарность Игорю и Лере за встречу прекрасного Нового года. Это было чудеснейшее путешествие, действительно путешествие праздного себя. Был на празднике Дед Мороз со Снегурочкой. Это вот такие прям детские какие-то воспоминания, моменты, елки живые. Все настолько интересно, радостно. Здесь действительно находишь добрых, открытых, искренних людей, которые собираются с общей целью, чтобы быть счастливыми, дарить свое тепло, любовь, заботу. И возвращаешься домой обновленным, гармоничным, счастливым, раскрепощенным. В общем, все сюда. Вот. Все, огромное-огромное спасибо.